за здоровье печников и каминщиков. Спасибо. Вот, друзья мои, обратите внимание, так правильно должен камин разгораться. Весь дым уходит в дымоход. Такой приятный треск и тепло. Вы сказали, что камин греет помещение только с лучевой энергией. Да, он только греет в то время, когда горит. А когда не горит, то уже все. Тепло перестает поступать. То есть вы должны понимать, дорогие друзья, что как отопительный котел камин использовать, наверное, не получится. Это, скорее всего, какая-то забава. Нет, это красота, успокаивает. Плюс вообще приятно вот возле огня посидеть, скажем. Не обязательно на природе, а вот дома посидеть возле огня, успокоиться. Кстати, сейчас становится прям горячо. И какое-то такое приятное тепло пошло по телу. Да. Такая живая энергия. Камин, он вообще как, рассчитывается от помещения. И если вот, как правильно вы говорите, допустить ошибку в параметрах, он начнет, ему будет не хватать воздуха, либо будет воздуха очень много. И он начнет, он как живое существо. Есть в этом огне, конечно, свойства и магические. Все мы знаем, что именно через дымоходную трубу камина Санта-Клаус приносил подарки. Что касается нашего региона, то, конечно же, камин – гость в наших краях. Но, учитывая наши зимы… Нет, у нас же были раньше очаги. Очаги? Да, очаг, камин это тоже своего рода очаг. Только он более усовершенствован под условие того, что он должен обогревать, но не дымить. И не готовить. Но хотя сейчас есть камины с барбекю, да? Это да. Здесь можно, в принципе, поставить, нажечь углей. Также можно испечь картошку. Картошку. Также можно поставить сетку и… Овощи подпечь там, да? Подпечь овощи. Даже мясо можно. А мясо тоже можно? Да. Здесь же прямой огонь. Здесь как, а мясо не сгорит разве? Нет, просто нажечь больше углей. Угля именно? Да, дров. Это больше про это. Так же, как в мангале. Вот еще одна особенность, вы говорили, некий зуб в этой пасте. Да, в это обязательно у камина есть зуб. Он служит для того, чтобы не задувать. И одновременно, чтобы тяга была, и одновременно, чтобы не задувало ветрами, которые у нас есть снаружи. Спасибо большое. Функцию мы его поняли. А теперь объясните, пожалуйста, как он располагается в камине. Он находится внутри камина. Вот примерно где вот зуб у этого камина? Вот у топки есть свои законы, которые надо соблюдать строго. Он находится где-то порядка сантиметров на 20 выше от зерна. Где-то вот здесь он заканчивается, начинается перепад, и он уходит в трубу. Несоблюдение законов построения камина не освобождает от дыма в помещении, да? Это будет обязательно дым, это будет обязательно запах, это будет… Как хорошо. У меня вот эта страна прям… Уже жарко. Уже прям жарко, да. Камин такая вещь. Я предлагаю вам местами поменяться, чтобы погреть в другую сторону. Отлично. Как видите, дорогие друзья, камин не просто живой, он заставляет жить и всех окружающих. Это прям удивительный член семьи, который требует внимания, с которым просто хорошо. Так что если вы себе вдруг решите установить камин, то это должен сделать обязательно профессионал. Да, это делает профессионал, потому что очень многие делают, но не очень у многих это получается. Потому что я говорю, здесь у топки есть свои законы, которые надо соблюдать. Что касается законов кладки, законов построения камина. Законы кладки. Топка, ложить топку надо на очень тонких слоях, до 5 мм. Вот так. То есть это вот между кирпичами растворы должны быть до 5 мм.
А потому что у раствора другая проницаемость, да? Нет, потому что коэффициенты нагрева кирпича и коэффициенты нагрева раствора разные. И они начинают уже это самое. Так вот, за счет минимального раствора стараются сделать, чтобы оно было как. Труба тоже зависит от высоты. Размер трубы тоже очень зависит от высоты этой трубы, от местоположения даже. Местоположение это как? Ну, например, можно сделать трубу, вытянуть, выложить так, что она выйдет вперед. Так. Значит, она будет немножко нагреваться больше. Опять-таки, от этого будет зависеть и ее размер. Чтобы это тепло внутреннее не перекрыло, не смогло перекрыть то тепло, которое положено. Если он стоит сзади камина, опять немножко меняется размер. Итак, камин это живое существо. Это ваш друг, ваш товарищ, ваш собеседник. Физического, сколько для тепла душевного? Это вечер романтический, это новогодний вечер, это беседа с другом, это просто размышление о жизни. Даже просто отдых. И это просто отдых. И это хорошее такое прям вот сухое тепло огня, знаете, такое прям детство. Выбор за вами, дорогие друзья.